Всем привет! Видео записываю с городка Вильфранш. Сейчас покажут на берегу Средиземного моря, это межницы и Монако. Дуже обалденный городишко. Вот напротив бельгийский король. Как мне сказали что его вот вило. Дальше вот яхти, планеры. На островку тоже вот там красиво капец пока в Украину стреляют, убивают. Я так скажу, все в бедности и нищете. Люди, когда живут в достатку, в таком, допустим, как тут, живут и думают за всеми другими категориями. Если у тебя, есть что есть, красивый вылет из, в... из векна. Ты вряд ли будешь думать, что ты кого-то арабы, ты че ты, ты... кого-то в Так что с это Европа, тут тысячи лет вот, люди живут на этих прекрасных. В этих прекрасных местах, краеведах, вот а, там где-то за той горой Ницца. Ницца, тоже недавно был, короче, что... то ли теракт, то ли, мне просто какие-то сумасшедшие арабы передали 80 чем-то человек. Конечно. Хотя полиция дальше всех проверяет. Но все гуманненько, все красиво. Так что не знаю. знаю багато, чтобы, наверное, не знаю, бату, наверное, украинцев не сможет добраться до этих красивых мест. Видите, когда там красивый, красивая яхточка стоит. И опять же, очередные даже может быть украинский казнократ который обекрал свое, свое население вывез денег сюда в эти красивые места это место того, чтобы побудовать такие Все себе жизнь, в своей хотя я даже не знаю там сейчас хороший, очень хороший процент всего а. населения которые все, при власти какие-то заезжие а. в я так вижу, что Украина вообще превращается в Украину, но... для да. австралийцев, правят свои а аферисты собираются, ну чуть не знаю, с бушу Советского Союза все. Но когда правят аферисты, вот они ну, будут ездить вот, на такие места, курорты. На жаль, простые пересеченные украинцы, навряд ли дуже-дуже жаль. но мы дальше продолжим поддерживать партию 5-10. А как-то сказать, вам все хорошо, зарабатывайте, отдыхайте. И думайте, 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 как заработать, что ты заработаешь. Щоб... Вот, как-то сказать, в таких прекрасных местах. Вот, все.